тебя нету никого дороже. И что бы кто ни говорил, я знаю, она ждет дома. Служит, время медленно идет, но он ей все еще нужен, она ждет его. Она дождется, ведь только с ним рядом, у нее так сильно сердце бьется, ему клянется. Дождется, встретит 365 дней, пролетит, она не заметит, он тоже обещает вернуться именно к ней и быть с ней рядом до конца своих дней. Друг другу улыбнувшись и слезы спрятав, она провожала своего солдата, как только поезд исчез на горизонте. Слез было столько, что не помог бы зонтик. Стучат колеса и сердце стучит, бляшка от пояса на ремне блестит. Нет, не заплачу, год быстро пройдет, она дождется, я знаю, она ждет. А мы увидимся с тобой чуть-чуть попозже, увидимся с тобой ровно через год. Кроме тебя нету никого дороже, она дождется, я знаю, она ждет. А мы увидимся с тобой чуть-чуть попозже, увидимся с тобой ровно через год. Кроме тебя нету никого дороже, она дождется, я знаю, она ждет. Пять дней до приказа отмечает дембеля, все хорошо, она его дождалась, одна из ста, одна на единицу, собою хороша, хоть глаза как у лисицы. Не спится еще чуть-чуть, и он будет рядом, ведь больше ничего в этой жизни не надо. Он летит навстречу, волнуясь очень, годы наступила та долгожданная осень. Спустя год даже любовь тут же пером, все то же самое, она и он. В то же время друг напротив друга не видит ничего, не слышит ни единого звука. По телу судороги трясется все, как будто бы они были в каком-то кино. Тем, кто дождался или до сих пор ждет, дождись его, и он к тебе придет. А мы увидимся с тобой чуть-чуть попозже, увидимся с тобой ровно через год. Кроме тебя нету никого дороже, она дождется, я знаю, она ждет. А мы увидимся с тобой чуть-чуть. Смотрите, я скажу. Yeah.
Идите здесь под руку. Идите здесь под руку. Напишите в комментариях. Все, запишите. И всем. Все, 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 все.